Приветствую. Привет. Меня зовут Артем, я даничанин. Из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Я Александр, я из Калининграда. Я понял. Когда в родную говень возвращаться будете? Ну, с, э, основан Калининград, был чешским королем, а, владели немцы и поляки. Ну, вот э, один из трех вариантов. Ну, в, исторические же земли. Ну, таким долбоебизмом никто, как мы, не занимается. А, вот слава богу, таким долбоебизмом, как вы, никто не занимается. Вот, вот это, кстати... Вот действительно здравое понимание. Потому что а все остальные живут нормально, а вот Россия почему-то решила, что она evet, пуп земли. Temporal. Нет, подожди, Артем, ты не путай, Россия это Россия. Ну, россия это <Kurka 1961> Россия ]ematic... это э э э э э э э экономический карлик, который возомнил себя геополитической империей. Я не знаю, как он у тебя... Это там где-то, нахуй. Это... Ну, это же ваш президент. Пока это ваш президент. Пока Кёнигсберг не вернулся в родную гавань. Да никуда он, нахуй... Он, блядь... Вот странный... Ты вроде адекватный, да, человек? Вот. Я тебе сказал, что такой херней, блядь, 21 век, блядь. Век, век блядь, цифровых технологий. Век, блядь, всего, блядь. Ну не занимаются этой херней люди, понимаешь? Ну а Россия же блядь, занимается. Нормальные, адекватные, блядь, страны. Блядь. Ну просто э, вопрос заключается в том, И что если что? Россия это занимается, то почему в сторону России это не может произойти? Знаете, <связывая> там в, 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 би в Библии там око за око, зуб за зуб было. Помните такое, да? Ой, блядь. Я правда, я правда не верующий, но, но помню там в Ветхом Завете, насколько помню, это было. Просто, Просто я... смешно, смешно вот это вот российская имперскость. И вы, я так понимаю, что вы из разумных, да, а, из, из понимающих. А основная масса это вот имперцев. Понимаете, это уже даже не смешно. Это диагноз, блять, А над больными нахуй не смеются. Это клиника, да. Это палата номер шесть. Притом это палата с Наполеонами, но только Наполеон это не тот, который Наполеон Бонапарт, а тот, который торт. Ну понятно, понятно. Здесь ну, вы... совсем другая. Вы ближе, вы же ближе к Европе, поэтому у вас немножко э, другое понимание даже просто-напросто. Раньше на выходные ездили спокойно то в Польшу, то еще куда-то там, в Германию спокойно могли поехать. Да. А теперь они ездят, они, поляки, литовцы, они, при... их тут до хрена приезжают. А нам нельзя, потому что mm -hmm. вдруг ты, блядь, иногент, Пиздец, это А вдруг ты сбежишь? Мара, да. А вдруг ты из да, этого су супер лагеря сбежишь? Да, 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 да. ее. Ну это ж как в Советском Союзе было, Нужна выездная виза. Да. Это знаешь, это я вчера поехал на работу, а у нас на работу возит автобус, ну, рабочий. Uh -huh. И появился у нас на фирме новый автобус такой двух, ну, двухэтажный, такой, знаешь, блядь. Навороченный, все, блядь. Ну и фирма закупила автобус для рабочих. Ну, рабочих возить. Ага. Вот. Я такой спрашиваю, а откуда автобус? В Китае купили. Я ну, говорю, у нас же, блядь, сука, нихуя ничего не умеет, блядь. Ну да, там же вот это вот. Господи, как же ее Матвиенко плакала, что это... в России даже, даже гвозди не могут сделать. Супердержава даже гвозди не умеет сделать. Это вообще, это трешняк. А, понимаешь, у нас менталитет заложен так уже, блядь, за 30 лет, что лучше купить, что чем-то делать. Не, ну это обосновано, если, если ты можешь это купить. А вопрос заключается в том, что все страны стараются, помимо того, что понятно, что купить, если там грязное какое-то производство, лучше у кого-то купить, кто это делает, грязное производство. А заниматься лучше чем-то высокотехнологичным. Вот как арабы, да, Арабские Эмираты. Они же нефтью торгуют, но они сейчас начинают строить большое количество заводов всяких высокотехнологичных. Почему? Потому что они понимают, что нефть это, это не навсегда. Я тебе перебью. Арабы уже давно на нефть не ссылаются. У них там, да. блядь, у них все за, за, как тебе сказать? Хай-тек. Они а... занимаются хай-теком частью. Да, Они, они вкладывают большие да, это... бабки в, в развитие всякое такое, вот современное. Вот. А нефть вот это, это уже, блядь, на третьей стадии где-то там. Ну они потому что... -то что -то мы... Мы живем в постиндустриальном мире. А вот, допустим, ну, в России до сих пор считают, что газ нефть это самое, самое классное. Да Мне это... россияне это... рассказывают, как вы без нашего газа будете? Да мы с 2014 -го года, без вашего газа. Ты... Нет. Ну, блядь, понимаешь, ты... вот когда вот такой вопрос задают, да, я всегда вот им говорю, блядь. Без чего нашего, блядь, у нас нихуя нет, блядь. А, кстати, да, у вас, же там, газовый... у вас же там сейчас в Конституцию протянули вот это вот, когда было изменение в Конституцию, да, когда вашего обнуляли, у вас провели такое, что право собственности на, вот именно на ресурсы под землей, в общем, могут быть частными. То есть раньше это была собственность народа, типа, то сейчас это даже уже не собственность ваша. Да, так я о том же и говорю. Бля, Какой у нахуй у нас? Вот когда говорят, ну у нас, там, ГАСик, какой нахуй ваш, бля, ёпта, ну какой, бля? Да, за, посмотришь ну, так в Якутию, они там сколько-то, кажется, полтора ярда э, в год зарабатывают. А заедешь в села эти Якутии и понимаешь, что там, сука, Ой, это 80-е годы сов совка. Какой, блядь, вот там Сталин как все построил, блядь, при Сталине, блядь, еще. Так оно нахуй остался. Ну, в принципе, да. Возможно. Согласен. Согла... Согла... В бочках. В железных бочках живут, блядь. Квартиры в железных, блядь. Емкости раньше были, блядь ну в бараках в бараках же живут вот этих вот которые сто лет назад э, которые построены они уже разваливаются и гниют полностью а их все равно подпирают и вживут дальше в них я Ладно, когда это увидел вклад, да. И портрет Путина, да. да и вот Единая Россия ну и сраник, чтобы недалеко был я вот это вот поражаюсь Приезжают ко мне вот, в, мою, в мою Украину, жену, ваши вот эти вот освободители, да, ну освободители. Они, да, ну, они туалет на улице видели только. Они не Ну, это же реально рассказывают наши вот, после оккупации. Говорит, приехали к нам. Говорит, хозяйка, где тут у вас это, срать? Она показывает туалет. Она говорит, ты что, дура, говорит, в, в доме срать? она, она такая смотрит на него и говорит, ну как ему объяснить? Она говорит, ну как я ему объясню, что... это а оно же вонять будет. Она говорит, а смывать что, никто не учил? Ну, ты знаешь, как тебя, Слава, да? Артем. Слава, да, зовут? Артем. дело в том, что Калининград, я вот сам сюда переехал, 10 лет назад. А, Бру, 14 лет назад. Дело в том, что он наполнен всеми переселенцами. Тут одни переселенцы. И дело в том, что люди смотрят, когда была возможность ездить за границу, знаешь, что вот это Пешком ходили здесь, епты. Я живу, блядь, 2 километра от За Кстати, он... кстати, в вашем Калининграде, вот они... вот, под Калининградом, извините, что перебиваю. Под Калининградом какой-то поселок, они возмущались, что баню закрыли. Почему, говорит? Потому да, что, говорит, это... 30 лет, говорит, живем здесь. Говорит, и ходим туда мыться. То есть у них 30 лет воды в доме нет. Нет, ты ошибаешься это не. Там вода есть. Причем здесь это? Нет, нет. Ну а зачем в баню а, мыться и... ходить? Ну в общем не не то что это какая-то своя частная баня, чтобы попариться там туда-сюда, а это общая баня, куда ходит там весь дом. Нет, ты немножко, вот это вот я помню эти новости, ее раздули это. Но, но я и... просто для меня просто непонятно ходить в общественную баню, если у тебя есть дома туалет, ванная. Ты можешь помыться в доме. А смысл в общественную баню и ходить вот такую? Я тебе скажу. Здесь очень много бабушек местных. Местных. Стариков местных. Ну, как местных. Ну, старые старые люди. Ну понятно, те и из той плеяды, которых переселяли вот это вот, когда немцы выгнали. Да. Понимаешь, дело в том, что коренные, ну вот местные, ну, которые уже, блядь, после войны тут родились, блядь, вот они, они всю жизнь никогда ничего не делали для себя, вот для дома, там, чтобы воду провести, чтобы это... Вот поставили в баню, блядь, в сороковых, они не ходили, они никогда не... Вот я даже купил когда квартиру, у бабки, блядь, Умывальник был, блядь, 50 какого-то года, нахуй. Ну, блядь, на дворе 21 век, блядь. Понимаешь? Это местные. Тут тоже они приукрасили так, и люди сейчас говорят, вот даже, вот, вот как ты говоришь. На самом деле нет. На самом деле, блядь, это как, зерка, как зеркало. Туда ходят ну, бабки, блядь. Нет, нет ну я, я скажу так, у меня знакомые к вам ездили туда, немцы. Ну я просто общался с разными народами, да, и вот у меня знакомые немцы. И они ездили, они сами, получается, родом оттуда, да, и он говорит, я, говорит, приезжаю, и подавляющее, э, со, ну, подавляющее количество вот их домов, которые, говорит, еще при нас были, да. там деду, дедку уже там 90 лет, ну он такой еще, ну как все европейцы, 90 лет еще бодрый такой, бегает там еще это, все, все дела. Шнапс пьет. И вот он это. И он говорит, что говорит, я приехал. Говорит, такое ощущение, что я вернулся обратно в Кёнигсберг, Только, говорит, он обветшал и страшно. Но это же не я говорю, это немец говорит. Нет, это неправда. Ну, ты извини, но это неправда. Ну, ну я же не знаю. Не я, не я, не это, не это, не это мне говорит не немец. Пьет. Это же не я Это Если он, я тебе скажу так, что большинство домов, большинство, большинство были просто сравнены с землей. И здесь большинство домов просто построены на фундамент, на старых фундаментах. Не, но он, он не прям сам Кёнигсберг, он где-то под Кёнигсбергом какой-то поселок. И, он, и этот поселок, он говорит, я приехал, и такое ощущение, что я вернулся в детство. Говорит, только говорит, дома, которые я помню, они еще были, ну, довольно-таки свежие. Сейчас они, говорит, убитые просто в хлам. Я тебе уже говорил, что местные, они местные даже ремонт не делают дома, фасады, Вот коренные. Ну это же ненормально. Ну, люди так привыкли жить. Ты можешь понять? Не могу. Вот честно не могу. Почему? Потому что я тебе скажу, я вот ездил по украинским селам, вижу старая хатка, вот это, знаешь, вот эти мазанки еще, которые. Там бабушка лет 80 живет. И вот она каждый год выходит, она еле ходит, бедняжка. Но она каждый день, каждый год выходит, белит хатку, подкрашивает ставинки, Почему? Потому что, а что люди скажут, что сусиды скажут, что я безрука. Вот, вот понимаешь. Знаешь, чем дело? Вот я когда вот маленький был, наверное, это было, блядь, 80. Даже не помню какой год. Ну, был маленький, я помню. А с отцом ездил под Одессу какую-то деревню. На свадьбу мы ездили. Родители мои ездили, меня взяли. Где-то под Одессой, где-то, не помню, блядь, деревня какая-то, хутор, чи что тоже у бабки. И там вот все вот эти вот мазанки, да, вот эти вот домики, они настолько были все белые и камыши вот эти вот на крыше, кам... с камыша. Ну, камышовая крыша, кстати, это сейчас считается очень трендово, она блатное считается. До... очень дорого камышовую а... крышу сделать. А тогда это было как бы, знаешь. Ну, это старые дома, которые там еще им по сто лет, которые строили там их бабушки и дедушки. Но они ж в хорошем состоянии. Да. А знаешь, что самое мне запомнилось? Я же маленький был. Главная свадьба, да, и вот стоит фляга, блядь, первака, блядь. У калитки, блядь. И кто заходит перед тем, как зайти, надо сперва, ебать. Ну, ну, потому это что надо догнаться до уровня гостей. <связь> ты же не сам... должен быть белой вороной. А, я понял. <связь> ну, <связь> т... <связь> т... Тогда понятно, почему ты вменяемый. Потому что э, вот если коренные <связь> россияне, то все, там, там с головой вообще не дружат. Там О, нет, <связь> ты знаешь... Я вот сколько общался, вот, ну вот вообще у меня знакомых много. Вот, в основном вот, вот это вот, вот это вот, это, вот, это, вот центральная Россия, вот, это, вот там туда в глубинке, вот там пиздец, там отшиб длинный на всю голову. Там их да, они, там они уже... имперцы на всю голову. При том самое смешное, что он сидит, вот я ж тут в чат рулетки, он вот центральная Россия он сидит вот этой в маленькой алкоголичке, знаешь, вот эта вот засаленная такая. У него это, спортивки, спортивные штаны а Олимпиада 80. С вот этими, с коленями хорошими, растянутыми. Обои годов так 90-х, в лучшем случае. И шкаф, вот этот, знаешь, югославская стенка. Вот это совковая, да, да, мечта, мечта. мечта совка, да, вот эта югославская стенка. И телевизор, да, да. Вот, вот этот вот, и, еще вот этот кинескопный телевизор. И он то, бля, пьяный в дымину, но он рассказывает, что он великий. Я сижу, думаю, господи, бык ты талалайский, я говорю. Вот что ты в своей жизни видел, где ты был? И я из него вытягиваю, и я понимаю, что он один раз в своей жизни поехал в областной центр. Все. Но он великий. Я смотрю, думаю, господи, ты великий, ты э, в руках такую сумму... А самое смешное, когда они мне начинают рассказывать за зарплаты. Сумасшедшие зарплаты чуть ли не в 200 тысяч рублей. Я говорю, если бы ты имел 200 тысяч рублей, у тебя бы вот здесь вот было бы все, стоял бы хороший лет телевизор, стояла бы там шкаф купе или еще что-то, да, ну было бы нормально. А то ж смотришь, ну божество. Притом, и самое вот это вот, я человек, который особо не стараюсь, ну, знаешь, не, не придираться к проблемам человека, но когда у него э, вверху четыре зуба, внизу три, и он рассказывает, что он великий. Блин. Четы четыре импланта поставить и на них мосты влупить. Ну, ну ты это... представляешь, а я... Подожди. Я перебью тебя. А вот я вот это вот... Это ты вот один раз, два, а вот я вот смотрю... У вот меня четыре вот тысячи я... разговоров с россиянами. Ну, вот. А я вот Золкина смотрел, вот как он вот этих вот, блядь, это ж как с этими больными разговаривать, блядь, как у них нахуй голова, блядь, Золкин не так давно начал разговаривать, я раньше начал разговаривать. Я тебе скажу, вот мне, мне, мои знакомые пишут Артем, говорит, напиши, какие ты антидепрессанты пьешь. Говорит, потому что это, ну, общаться с ними на нормальном, на нормальной волне невозможно. Я говорю, да, просто говорю, ну, привычка. Но, но я, тебе, я тебе скажу такую вещь. Ты звук себя трубил. Видать, это зацепил да. либо шнур, либо что-то. Так, окей.